Жена спит с любовником. Вдруг стук в дверь Тадия. Возвращается муж дадилю. Господи, спаси меня от греха. Господь отвечает: спасу с одним условием. Через год утонешь. Ну, за год многое изменится, подумала она и согласилась. Господь спас и от греха. Проходит год, и Тадя. Жене дают на работе горящую путевку в Новороссийск-Коса. Поехала, но в море боялась купаться, а тут предлагают круиз на теплоходе Донно. Думает, не станет же Господь из-за меня